воевать. В автомат-то видели, в руках удержали. Вот мы видели автомат, мы служили в армии, в Афгане, в ВДВ везде, да? Мы хотим жить. Мы в Советском Союзе, служить в российской армии. Они вашей страны армии, которые приказы даются нахер хер знает, о каком языке. На языке, блин, села и быдло. Ну, да, вам не подобаются такие приказы, будете служить в штрафбатах, в стройбатах. Яша, мы все. будем служить в российской армии, товарища Медведева, не, она ну, будет зашибись. Вам для этого нужно сначала, чтобы прошла война фронтом через Донецк. Каким фронтом? Каким фронтом, Яша? Чековровым Яша, в Россиян, не Яша вы нас заставите скоро. Ну, Какого хрена мы должны из своего кармана оплачивать вашу странную украинизацию? А какие у а? вас пропозиции? Вы платите украинскую державу, вас защищает. Яша, от кого? Ваша ну, держава, нас защищает. Расскажи ведь, мне пожалуйста. А, ваша, а, ваши. Вечеровых держава... в Москве, что там приедет замест вашего Медведева с такой посмешкой. Яша, нам Медведев нравится, вместо вашего оранжевого, блин, никановского президента был ну, прекрасный так... Медведев, прекрасный Путин, да? Ну так. И так... зарплата в России в два раза выше, ну, чем в Украине. Что? Да. А мы здесь платим налоги. Вот. А а на они проводите украинизацию Правильно. на эти налоги. Да. Нормально? Мы да, придумали. это, это идея, что? Идея, что идея, что идея унитарная, унитарная. Mm -hmm. какая унитарная, фашистская держава, что мы платили налоги, а вы ездили на заработки, да, вот, и провели украинизацию, нахрена такая держава, расскажи мне. Мы варим сталь, добываем уголь, да, грязную химию делаем, дышим этими газами, а вы, блин, нам украинизацию пропихиваете, нахрена вам нужны ваши украинизации? Что ж у нас ходили к Шевченко, вышиванки, что слушали ваше это дурацкое? Вот э, нахрена вы нам нужны вообще? Вы у нас на шее сидите, блин, и рассказывайте про коронизацию и про фашизм. Ну, у вас выбора просто нема. У нас нет выбора? Да, у вас не да. У немало. Да, у Косова не было выбора. Сраная Косово вонючая, 3 миллиона дебилов, да? За них впряглись какие-то, не знаю, кто за них, американцы впряглись, да? Ну, и все нормально, все хорошо. Братья сербы, да, где они в сраке? И за нас пройдутся, потому что России нужны 20 миллионов рабочих рук. Ну, она может запропоновать люди, работу люди, которые на своей же территории. Люди которые, люди, которые... Мы на своей территории будем, же наша территория, это не ваша Нет, территория. это не важно. 200, что там, 100 лет существования Донецкого края, это еще не, не, не дает права на территорию, Я же? Може... Яша, мы референдум проведем и срали вам на голову. У вас на этой организации на цены выстачить. Половину из вас подкупят какими-то там подвышенными зарплатами на пару заводов. Да, знает до сих пор. Я сейчас, если не можешь купить, так не ваша страна Тимошенко, а Путин, ну денег больше, знаешь? Ну половина, на половина. И я, я будем делить? Проголосуем, Яшенька, проголосуем по областям. Проголосуем да. мирно без ничего. Что вы же обосретесь, у вас ни армии ни хрена нету. Ну просто проголосуем. Ну, достать Откроем границу. Наши милиционеры и параличные войска радостно на русском языке будут приветствовать освободителей. Ты знаешь, что наша армия, вернее, ваша армия, да? Она да. ваша, офицеры наши. Mm -hmm. Армия-то она какая? Она всегда Путина, она по-русски говорит. И когда приходят такие придурки, как некоторые знакомые ваши, и говорят, что давайте мы будем вас типа вот, чему-то обучать, они говорят, чему? чего будете обучать? В этом бандитской борьбы, мы лучше вот в борьбе с бандитизмом, может быть, обучать, так вот, армия, я же вас советская. Ну, для, того для, того, для, для, чтобы стримать там на сейчас Луганскую область, там, достать пару дивизий внутренних, я У нас 20 висков. миллионов людей, которые говорят по-русски, хотят в Россию. Они хотят ходить в Шиванках, пить ваши колядки все остальное. Кто там из 20 миллионов хочет в Россию? Вы проводили такие результаты? Если что они говорят по-русски, так мы и что из этого Я тоже говорю по-русски. Еще несколько таких заходов, дискриминации по экзаменам. Нет, Правильно. Так, да, что? Тому будет последний и последний, остаточный и бесповоротный заход, чтобы уже... Что? Какой заход? Ну, уже...